Украинского фотопроекта «Дети героев», который проходил на протяжении трех месяцев по всей Украине. В нашем городе мы фотографировали детей, чьи отцы находятся или находились в зоне АТО. Таким образом, мы хотели привлечь внимание к этим семьям, дать понять воинам, что они не одни, что они их семьи под присмотром, что мы также хотим заботиться о них. Поэтому э, делали этот фотопроект. В съемках приняли участие около 10 детей, возраст абсолютно у всех разные. Это дети от одного годика до 10 месяцев. И самый старший участник у нас был 14 лет ребенок.